Вот он, чудесный фитосбор или чай травяной. Я бы его лесной назвала, потому что он пахнет лесом, вообще обалденно. И в нем вся сила, иммунная сила леса. Вот на нем я уже больше 12 пациентов вылечила за последнюю только неделю от этого лающего кашля, от этого вот вирусного заболевания, бронхита с приступообразным кашлем. Буквально за 3 дня улучшается состояние, и уже через неделю человек чувствует себя прекрасно. Основной компонент здесь кора пихты, которая обладает противовирусным действием за счет того, что здесь прям противовирусные фитонциды находятся. Ну вот, 2 из которых кверцетин, дигидрокверцетин, он входит уже сейчас в протоколы для лечения вирусных заболеваний острых. И вот эта вот кора, она обладает горьковатым таким вяжущим вкусом, но мы для того, чтобы смягчить этот вкус и сделать лучший